Доброе утро. Сегодня 9 марта. Касик у нас нашел старый мячик где-то, потому что что-то новое — это хорошо забытое старое. И улегся возле него. И спит. Он вчера так наотмечался, что сегодня нету сил баловаться с утра. Да, погулял, покушал. Вот и продолжает отдыхать. А как вы проводите свое 9 марта? Вот так вот. Вот так вот. Увидела, что его снимают. Ну все. Все. Что ты сел ко мне задом, а? Правильно, постучать соседям надо с утра. Кась, потом думаю, что это я. Мало того, что музыка у нас играла вчера, непонятно какая. Поздно. Сегодня еще стук в потолок будет. Кась, не шали. Касюша. Вот так вот. Всем хорошего дня. Кася, это моя конфета. Кася, Кася, тебе не разрешала. Все. Привет. Привет. Унюхал конфету. Фантики. Унюхал. Унюхал. Ай, вкусная, сладкая конфетка, да? Сладкая. Доброе утро всем. Здрасте. Что ты делаешь, а? Что ты делаешь? Ты кусаешься? Злой? Вот это что такое? Что это такое? Кусюкалка. Кусюкалка. Вот, видели злого лабрадора? Он у нас такой бывает по утрам. Все, успокоился? Эй, эй, Кась. Хороший мальчик. У нас, как всегда, просмотр видео по утрам. Да, любимый? Ай, как интересно. Кась. Мы смотрим море по утрам, мечтаем об отдыхе. А что делаете утром вы? Кася, он тоже хочет на морюшке покупаться. Вот так внимательно. Как интересненько. Каспер, Кась, ты там собачек ждешь, да? Касюшек, ты что грустишь? Ты моя лапонька. Все. Напал там на что? На что напал? Покажи. Покажи, что там у тебя. Покажи. Вот там мячик. Ну-ка покажи. Мячик у него деловой. Мячик. Ой, кто это? Это же Рафик. Ты же Рафика принес, да? Да, ты же моя радость. Что это? Кася? Что это за звуки? Нажимай на секунду. Нажимай еще. Нажимай. Кайся. Добро. Толкай его уже, сталкивай. Давай, кидай его, кидай. Кидай. Толкай жирафика. Где жирафик? Где жирафик?